Далее к международным событиям. Кулик Николай пишет. 22 декабря прошла встреча между главами МИД России и Великобритании. Борис Джонсон выступал театрально, дважды вспоминая посольство Елизаветы I к Ивану Грозному, назвав себя русофилом. Лавров сказал, что Англии сложно слезть с забора, на который они забрались. Также Сергей Викторович высказался по поводу Югославии, Крыма и так называемого вмешательства России в выборы в Европе. Еще Лавровым в шутку было сказано, что Джонсон приехал в Россию с пустыми карманами. Заметно, что Борис приехал что-то просить. Что он, собственно, просил? Ну и Наталья Анатольевна также просит прокомментировать встречу Лаврова и Джонсона. И пишет, что Джонсон вел себя как ребенок, произвел впечатление тупого недоумка. Зачем его пригласили в Россию? Лаврову пришлось в контексте этой беседы занизить свой статус как политика до уровня Джонсона, ведь ничего они не решили или какое-либо решение вообще не было предусмотрено. Ну, прежде всего, пригласили, визит был согласован. И как такового приглашения нет. Всегда едет заинтересованная сторона с визитом. Вот. Поэтому, если заинтересованная сторона Великобритания высказала пожелание о визите, то почему мы должны отказывать? Это министр иностранных дел государства. Какой бы он ни был там шут гороховый, он представитель государства. Что касается вообще правительства Терезы Мэй, я же уже говорил, это связано с Брекситом. Они должны полностью довести до абсурда всю идею Брексита, что и сейчас и идет. Что касается вот этого визита, то играя шута Горохова, Борис Джонсон, он, в общем-то, пытался прощупать и показать, что руководство России, оно ниже находится, чем руководство Великобритании. Вот тут опуститься до уровня Джонсона, Бориса Джонсона, я категорически не согласен. Здесь как раз Борис... Лавров так предложил его называть. Да нет, я про Сергея Викторовича. Сергей Викторович показал наоборот, очень серьезную, очень подоплеку. И он настолько вырос на уровне, поднял свой авторитет на уровне Джонсона, что здесь, просто. Вот эпизод, да? Желая унизить Сергея Викторовича, он рассказывает, что он, когда прибыл на переговоры, отдал свое пальто Сергею Викторовичу. Ну, то есть, он какой-то там лакей, которому это пальто кинули, и лакей это пальто, значит, подхватил, там в гардеробе повесил или еще. То есть, фактически, по мнению Бориса Джонсона, в общем-то, беспроигрышная ситуация. Но Сергей Викторович парировал достойно. Он сказал, в карманах у Джонсона ничего нет. То есть, эта мягкая фраза означает вот что. Когда министр иностранных дел Великобритании прибыл в Россию, то, признавая приоритет России, он добровольно выдал свои вещи для осмотра, а поскольку он пошел на сотрудничество со следствием, образно говоря, личный досмотр министра иностранных дел Великобритании я решил не проводить. Вот что в принципе сказал. То есть фактически Джонсон хотел показать, что Лавров лакей, а на самом деле Лавров одной фразой показал, что это всего лишь признал приоритет России в надгосударственном управлении. Он прибыл, сразу предъявил свои вещи, что у меня там все, вот вы проверьте. Вот. Раз ты такой послушный, мы не будем проводить личный досмотр. Так что
1-0 в пользу России. Сергей Викторович, профессионал высочайшего уровня.